Наскільки міцним є запас моралі сучасної людини? Чи загрожує це руйнуванню цивілізації? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк. З вами програма Призначення. Вчені історики виявили закономірність. Як тільки будь-яка цивілізація досягала такого періоду свого розвитку, де нівелювалася сім'я та мораль, де в суспільстві панувала вседозволеність, така цивілізація руйнувалася із середини або ж ставала легкою здобичю завойовників. Завдяки законам природи існує земля. Завдяки законам моралі існує цивілізація. Сьогодні ми поговоримо про те, чи повинна мораль бути принциповою. У нас в гостях Сергій Вельбовець, керівник медіагрупи Інвікторі. Найбільшого порталу християнських інтернет-ресурсів. Вітаю вас. Добрий день. Ви безпосередньо причетні до інформації. Ви поширюєте інформацію. В наш час через мережу інтернет можна донести будь-яку ідею чи переконання до великої кількості людей. Скажіть, будь ласка, що сьогодні найбільше пропагується через інтернет? Так виходить, і це доволі парадоксально. що в настоящий момент через інтернет пропагандіруються. какие-то ценности, если можно их так назвать, которые губительным образом сказываются на нашу цивилизацию в целом. И это не зависит от страны, Украина ли, Россия ли, Европа ли, Соединенные Штаты ли. А если мы в интернете посмотрим на популярность запросов, по которым люди ищут информацию, мы увидим, что запрос, скажем, христианские ценности, или запрос семья, или запрос воспитания ребенка, он достаточно мало популярен. По нему ищут в месяц, может быть, сотни людей, ну, тысячи людей от силы. Если мы введем в такую систему запрос порно, а еще хуже детское порно, то мы увидим, что такими запросами пользуются миллионы и десятки миллионов людей. Это происходит каждый месяц, и их популярность с месяца к месяцу только растет и в последнее время наступает тенденция когда просто порно просто разврата просто даже детского разврата уже совершенно недостаточно людям и мы видим некую экспансию в этих запросах гомосексуальных ценностей ценностей нетрадиционной ориентации то есть такое впечатление что люди не могут насытиться вообще ничем если мы говорим о разврате и э, приступают все границы. А так как интернет это, в общем-то, среда информационная среда, которая не контролируется абсолютно никем, то все это, как вы понимаете, становится доступным нашим детям, школьникам, э, студентам, а современным развитием детей и детям, которые ходят еще в детский садик, но уже умеют нажатием нескольких клавиш э, войти в интернет. Можно сказать, что все зло, которое людство Стримывалось, сегодня, вылезло, выплеснулось благодаря интернету? Да, именно так. То есть не интернет является виновником этого. А то, что интернет. Да, интернет является катализатором этого. То есть он позволил человечеству показать свои тайные желания на самом деле, что на самом деле оно желает. Как говорят, власть портит человека, например. Власть не портит человека, власть позволяет проявиться тому, что действительно есть внутри человека. То же самое мы видим в открытых источниках информации. Они просто показывают, что есть на душе. Ну, интернет, если мы говорим о цивилизации, и мы мониторим мнение не одного человека, а в совокупности миллионов людей, мы тогда можем мониторить, чем дышит цивилизация, чем дышит наше общество. И вот совершенно неотрадно, что оно дышит вот как раз этими ценностями. Пане Сергію, ви згадали про гомосексуалізм. Але гомосексуалізм був і в древній Греції, і в древньому Римі. А чим зумовлена гострота цього питання саме сьогодні? Вероятно, суспільство переживає таку фазу свого розвитку в даний момент, коли люди несколько а, з однієї сторони, і з іншої сторони, ми живемо в еру духовно нравственного ванілизма, коли всі цінності... особенно христианские или вообще религиозные, будем говорить, в широком смысле, они все нигилируются, то есть они перестают существовать. Это происходит, начиная где-то с середины XIX века. Все по нарастающей, по нарастающей, по нарастающей. Да, две мировые войны несколько всколыхнули религиозные чувства людей, и несколько общество откатило назад в вопросе нравственности. Но в дальнейшем мы опять же знаем, что произошло сексуальная революция, дальше движение хиппи и так далее, и так далее. И мы видим, к чему это приходит сейчас. И, к сожалению, так получается, что житель нашей страны не всегда видит, что происходит в мире в результате неполной информации. Но то, что в мире происходит, это страшно. И действительно, как вы сказали, напоминает расцвет древнегреческой и древнеримской империи, когда разврат был мерилом всего, и невозможно было сделать карьеру, не пройдя через это, невозможно было стать приближенным к дворцовским каким-то интригам или играм, не пройдя через это, причем в самой гнусной форме. И не нужно забывать, что когда мы говорим о древнеримской, древнегреческой цивилизациях и говорим о их расцвете, то синхронно это означает, что это было Начало їх падіння. Тобто, це було, скажімо так, цих цивілізацій, і після цього ми знаємо, що прийшли варвари і завоювали імперії. Але є одна суттєва різниця між тими речами, які були в Древній Греції і в Древньому Римі, і тим, що є сьогодні, тому що древні римляни ніколи не одружувалися на особах однієї статі. Вони мали це. Але е, їхні сім'ї були нормальні. Але сьогодні ми спостерігаємо таку тенденцію або намагання, і навіть деякі країни світу узаконили одностатеві шлюби. Скажіть, будь ласка, чому, коли нормальні люди довший час добувалися е, так званого громадянського шлюбу, тобто співжиття як сім'я чоловіка і жінки без реєстрації? А Прихильники одностатевых шлюбів домагалися узаконить свои стосунки. И так ревно с протестами. Я думаю, думаю, что это как раз и есть проявление этого нивелирования всех ценностей и а, стремление узаконить представителями сексуальных меньшинств свои отношения. Это есть прямым следствием... А, Попытки разрушить, узаконить, если можно так в кавычках сказать, гражданские браки э, традиционными гетеросексуальными, то есть традиционными семьями. То есть одно вытекает из другого. Мне кажется, это э, фазы всего лишь одного непрерывного процесса, когда общество катится к безнравственности. Но узаконенное беззаконство никогда не может быть законным, не так ну, об этом можно долго размышлять, но люди именно к этому идентифицируют. Держава это как закон, но если это беззаконно, оно никогда не может быть законным. Беззаконно относительно чего? Вот где вопрос. То есть если мы живем в демократическом обществе, то а, абсолютное большинство граждан а, может постановить о том, что гомосексуальные браки законны и общество будет контролировать, что они законны, или о том, что гражданский брак он законен, общество будет контролировать с помощью судебных инстанций, с помощью полиции, силовых э, средств, что это законно. Вопрос в том, откуда берутся эти желания у общества, вот о чем нужно говорить. Потому что в наше время, в эпоху демократических а, обществ и особенно в эпоху гуманизма, в которой мы живем, где человеческое мнение является мерилом всего, абсолютно всего, а, а, узаконить можно абсоли, абсолютно все. Я Профі, думаю, що тут можна вернутися до е, основного питання філософії: що оприділяє буття? Свідомість оприділяє буття, чи буття оприділяє свідомість? Якщо я переконаний, що свідомість оприділяє буття, якщо подивитися на свідомість сучасної людини, то в неї немає поняття про абсолютну істину або об'єктивну істину, яка в свою чергу оприділяє. Що добро, а що зло, що правильно, що неправильно, що морально, а що аморально. І сучасно, сучасне антропоцентричне суспільство поставило на п'єдестал замість Бога людину. І тепер людина стала мірилом добра і зла. І як ви сказали, більшість рішила, що одностатеві шлюби це добро. І все. І це стає законно. Але Это є беззаконно стосовно абсолютной объективной истины. Вот только нивелировав эту истину, и возможно принятие таких законов. Неспроста а, Европарламент не захотел включать в Евроконституцию, которая, кстати, пока не прошла а, какие-то христианские ценности. И Им, имя Бога. Взагалі, имя Бога вообще. То есть речь даже не идет о христианских ценностях. Ценности какой угодно религии, он не захотел включать туда. Потому что он религия, она сдерживает сути, то вони, да. Они да. и они не хотят, чтобы на пьедестале был Бог, або что-то выше, чем людина. Но человек, как мы знаем, он склонен все больше и больше превращаться в животное без влияния свыше. Это известно из истории, и а, историки говорят нам, что а, некоторые дикие племена, которые живут в лесах Мексики, в джунглях Южной Америки, на самом деле являются не развивающимися цивилизациями, как считалось ранее. И все представители дарвинистского направления считали, что вот мы можем увидеть, с чего начиналась цивилизация. А как показала сейчас история, что они как раз являются прямыми потомками тех великих цивилизаций, которые были уже древние инки, древние майя и мы видим, во что они превратились. То есть, когда цивилизация отвергает некое абсолютное начало, назовем его абстрактно так, mm -hmm. она катится вниз, люди превращаются в животных. То есть, тот же Фрейд говорил, что если не будет высшего начала у человека, хоть он в него и не верил, но если его не будет у человека, то он постепенно возвращается к самым низменным своим потребностям. Instinctum. Инстинктам. Инстинктам. Тобто он нічим не відрізняється від от животного. Разом з Сергієм Вельбовцем ми говоримо про те, чи повинна мораль бути принциповою. Не думаю, що гомосексуалізм це моральна проблема, Це просто якась проблема особливостей людської психіки, якихось потягів, інстинктів. Хвороба не знаю, ідеологія. Може, це модно зараз, але ну, є такі люди, всі ми різні і. Мені здається, кожен має право на свій погляд на своє життя і на власну думку, власну поведінку. Так, кажуть, на жаргоні касіть під гомосексуалістів це стає просто модним. На жаль, тому ця проблема у нас теж ну, не, не дуже висока, як у Європі або в США, але висока. На моя точка зору, що е має право на життя, от їхні, їхні от такі от спосіб. Тобто я не проти того, що люди мають таку, таку орієнтацію. Та ні, це для кожного своє, як і релігія. Гомосексуалізм і взагалі відношення статутів кожен вибирає собі сам. І кажуть, що це вже ж не болячка, якесь там проявлення чоловічого організму. Я, якщо чесно, не думаю, що гомосексуалізм це проблема. Я считаю, что это абсолютно естественное состояние. Где-то 50% людей, к сожалению, у нас очень негативно относятся к гомосексуалистам. И это проблема, что нет понимания, почему так происходит и что это абсолютно нормально. Я с ними не сталкиваюсь. Я, я в своїй житті не віжу цієї проблеми. Проблемою назвати нельзя, поскольку ми живемо в свободном мире, цивілізовані люди, и поэтому к этому нужно относиться более спокійно і принимать это як є. Ну я не знаю, чи це є проблемою. Ну, мені здається, що гомосексуальність це з моєї сторони неправильно. Тож казав. Мені подобаються дівчата, а хлопці ні, ні, це не для мене. Сексуальні меншинства це взагалі не проблема. Я вважаю, що це їх природа і це їх вибір, тобто все нормально. З нами в студії Сергій Вельбовець. Наша розмова про те, чи повинна мораль бути принциповою. Скажіть, будь ласка, якщо хтось ну, займається гомосексуалізмом, е, яка шкода суспільству? Ну, здорові, дорослі люди, вправі вибрати, що вони хочуть. Але в чому загроза суспільства? Чи для суспільства від цього? Вопрос довольно сложный на самом деле, потому что одна ласточка весны не делает, как мы понимаем. Если кто-то занимается просто гомосексуализмом, а на данный момент, если взять одного его, практически никакой опасности это не представляет. Но если их становится больше, если у них начинает появляться, как у общности некая идеология, вот тогда мы видим прямую опасность обществу, поскольку поскольку это является, в общем-то, с одной стороны, противоестественным для общества, а, с другой стороны, это грозит демографическим кризисом обществу. А, не надо далеко ходить. В Голландии сейчас а, у них такое движение: они, им, у них не модно иметь детей, не модно иметь детей. Mm -hmm. Люди хотят просто жить до старости вместе и не иметь детей. То есть, если так. Пойдет діло і далі, то ця страна виберет буквально за 100 років або буде завойована прямо, або в результаті експансії інших стран, іншими народностями і расами. Дуже дивно, коли сьогодні захищають права тварин, борються з глобальним потеплінням, назначають великі премії людині, яка зможе подолати цю проблему. І в той самий час ми бачимо геноцид людини проти людини. І... Виходить так, що сьогодні потрібно людину захищати від людини, тому що це фактично культура смерті, культура або ідеологія, направлена на вимирання, на знищення цивілізації. Ну знаєте, як... Це, це не видно? Це очевидно, але э, в чому і состоїть весь вопрос, що у представників сексуальних меншинств Существует огромное лобби, з помощью якого вони лоббірують всі свої? законопроекты, которые они принимают в свою пользу, все свои, скажем так, весь свой образ действий, все свои нравственные устои, они лоббируются живыми людьми, которые внедряются в те сферы высшие, в государственные круги, которые непосредственно являются законотворцами. Еще Винстон Черчилль, премьер-министр Великобритании, сказал очень интересная фраза. «Невозможно добиться, чтобы суд присяжных вынес приговор за садомию. Половина присяжных не верит, что нечто подобное возможно физически, а другая половина сама занимается этим. Мы не знали о таких словах премьер-министра Великобритании, но это так. И он говорит о половине. И в те времена, когда жил Винстон Черчилль, это было добрых лет 50, а то и более назад, я не знаю, в какой период жизни он сказал эту фразу, а, к сожалению, и тем не менее. Нам кажется, что вот сейчас наступают времена, когда это разнузданность, вседозволенность. И он говорит, что половина присяжных, то есть обычного народа, народных представителей занимается этим. Это было в Англии уже 50 лет назад. Так что же мы можем видеть сейчас? Скажи, пожалуйста, какие способы або методы используют гомосексуалисты для пропаганды гомосексуализма? Абсолютно все. Все методы, которые известны науке, они используют. Например, масс-медиа. Мы видим а, в новостях периодически освещение гей-парадов или прайдов, которые они проводят. И, вот эти парады, считаю, что это такое? Это демонстрация своего права на свой образ жизни, на подобный образ жизни. Но если у нас эти прайды или в страны бывшего СССР проходят более-менее просто, как они меньшинства, и они жалкие, бредут, и, и в их сторону сыпятся какие-то угрозы и ругательства, то на Западе, в Великобритании, в Канаде, в некоторых штатах Америки это достигает своего действительно апогея, где люди спариваются на улицах, не побоюсь этого слова, где люди демонстрируют свои, простите, половые органы, и все это узаконено считается, причем идут, вы как раз спрашивали о том, как пресечь это как можно пресечь, если среди демонстраций, какие мы помним еще Советского Союза, да, вот колонна идет, завода такая, такого-то, колонна идет, предприятие такого-то. Так вот, колонна гомосексуалистов пожарного отделения города Торонто, к примеру. Колонна гомосексуалистов полицейского участка города Торонто, если говорить о Канаде. И так далее, они идут. А каком, кто будет регулировать, если вот действительно, как Черчилль сказал, добрая половина из них гомосексуалисты? Это страшно. Пане Сарий, скажи, пожалуйста, гомосексуализм — это идеология, хвороба, чи зависимость? Я бы сказал, и то, и другое, и третье. Это мне Все кажется. Же, да? Нет, это три фазы развития гомосексуалиста. Мне так кажется. Первая фаза — это что? Это зависимость. Вторая — это болезнь. Mm -hmm. И третья – это идеология. А дело в том, что... Иснует, кажется, Всесвитняя Организация Здоровья, так? Да. Она да. изучала эту проблему? Она изучала, да. Какие она, изучала... она изучала эту проблему, и 65% голосов было отдано тогда, что это болезнь. И как минимум это психическое расстройство, и его нужно лечить и помочь человеку справляться с этим. Но в результате, опять же, какого-то лобби, которое было продемонстрировано некоторыми кругами, так оказалось, что эта ассоциация вынесла в официальных бумагах, что нет, это не является болезнью. И теперь гомосексуализм был вычеркнут из энциклопедий, из справочников болезней. Теперь, когда человек приходит к доктору или к психотерапевту и говорит, вылечите меня от этого, Психотерапевт не может сделать этого. Он не имеет права, иначе у него конфискуют лицензию. Если он скажет, сейчас я тебя буду лечить. От чего лечить, если такой болезни в справочнике нет? Максимум, что может сейчас в данный момент сделать психотерапевт, это сказать, я тебе могу помочь ужиться с самим собой, с таким, какой ты есть. На это у него право пока еще есть. Но не более того. С нами в студии Сергей Вельбовец. Наша размова про то, чи повинна мораль быть принциповой. Сергій Вельбовець, керівник медіагрупи Інвікторі, власник найбільшого християнського інтернет-порталу, член правління Асоціації журналістів, видавців і мовників християн НовоМедія. Сьогодні гомосексуалізм, завтра педофілія, зоофілія, некрофілія. А потім комусь в голову збереде одружитися на вівці. Куди йде сучасне людство? Сложно сказать. Я таких мест даже и не знаю. Дело в том, что когда я был в последний раз в Штатах, человек, у которого мы останавливались, сказал, что в трех милях от них несколько лет назад была ферма как раз с овцами. И говорит, эти овцы такие чистенькие, чистенькие всегда были на этой ферме. И к этой ферме приезжали очень дорогие машины все время, а потом уезжали. И вот через лет пять обнаружилось, что это был сутенерский, если можно так сказать, зафилический клуб. То есть сутенеры, которые не девочек проституток подбирают, а овец подбирают для людей. И это нормально. Его закрыли, конечно. Хибаться нормально. Но у них это уже нормальным становится. Для нас пока это ненормально. Тай больше, чтобы оно никогда не было нормальным. Да. Дело в том, что нас немножечко убивает наша недальновидность. Нам кажется, ну еще чуть-чуть они продвинутся, ну ничего, ну еще чуть-чуть, ну ничего. А давайте экстраполируем ситуацию и подумаем, что будет дальше. Действительно, завтра пойдут педофилы по улицам устраивать парад с маленькими детьми, которых они насилуют. Послезавтра пойдут зоофилы с овцами, а еще через день пойдут с гробами. некрофилы с гробами, с любимыми, в которых лежат их любимые. Как общество к этому отнесется? Вот в чем вопрос. Но видя ту ситуацию, которая происходит сейчас, если общество очень медленно и очень плавно подготавливать к этому, причем массово э, показывать это по телевидению, снимать об этом художественные фильмы высокопрофессиональные, показывать это везде, так, общество это и есть зубывание фактично нации? зубывание цивилизации, если можно так Буквально сказать? Буквально недавно в кинопрокате, около полугода назад, был мультипликационный фильм, для детей, которые называется «Мертвая невеста», по-моему, так. Где мертвый жених с мертвой невестой, они вместе там путешествуют, целуются, там на них кожа обвисает, но ну, как плоть разлагается, и, и, дети это смотрят. Вот что интересно. И им нравится. До речи, у меня есть тут некоторые данные. Такий британский антрополог Анвин, он помер в 1936 году, и он исследовал Поведінку 86 культур протягом п'яти тисяч років історії і до яких висновків він дійшов, від цих спостережень можна здригнутися. Він писав: існують докази того, що в минулому клас підіймався до позиції політичного володарювання через свою велику енергію і що під час періоду його зростання. Його сексуальні правила завжди були суворими. Цей клас зберігав свою енергію та панував в суспільстві доти, допоки його сексуальні правила вимагали як до подружньої, так і після подружньої стриманості. І він пише далі: мені невідомо про будь-які винятки з цих правил. З того моменту, коли суспільство цілком відкидає сексуальну етику, яка поціновує стриманість, Дні його полічення. Це висновки, це доказано. Тобто, все від незнання історії. Як кажуть, факт на Да. І людина все рівно вперто йде в прірву, в якій чекає її загибель. Занепад суспільної моралі це явна ознака початку кінця цивілізації, а не початку його свободи, як вважають деякі. Одна мудра древня книга говорить. Якщо чоловік лежатиме з чоловіком як з жінкою, то обоє вони вчинили гидоту. Їх потрібно забити. Не дайте злу знищити себе. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас і поговорити про таку надзвичайно важливу і актуальну сьогодні тему. Спасіба вам з нами в студії. Сьогодні був Сергій Бельбовець, принципова людина та поборник християнської моралі. До побачення.